Всем доброе утро. Давайте проверим наш инкубатор, что у меня здесь получается. А здесь всего лишь 34 градуса. Но ничего страшного. Я закладывала яйца в 2 часа ночи, до 5 утра мониторила температуру. Вот. И, конечно, кипяток остыл, оно немножко подопустилось. Сейчас я яйца переверну и температуру обязательно прибавлю. Так, возвращаем термометр. Ой, на место. Обязательно проверяю, все ли яйца перевернулись. Ой, какие они красивые. Я прям радуюсь. Так, теперь закрываем крышку и прибавляю температуру буквально на пару градусов. Чуть позже подойду и проверю.